Всем привет! Сегодня мы построим замечательный конструктор бумажный. Я сегодня буду играть с ним. Кто там? Это зайчик. Пришел в гости. Паучочек, иди сюда. Иду. Вот. Я ежик, я иду тебе в гости. Здесь водичка. Ой, не могу туда выйти. Какая очередь здесь стоит. Здесь какая очередь стоит большая. Все в гости идут? Да. Ну, выстроить всех в очередь. Я тоже пошла в гости. Я тоже пошла в гости. Ква-ква. Я тоже иду в гости. Ква-ква. А к кому они в гости-то все идут? К птичке. Лисичка клок. Вместе цветочки находят. Да. Да, давай. Кто там у нас? Зайчик остался еще, зайчик. Ну что ты делаешь? Я складываю. Вот, видите? Вот они все, друзья наши. Вот целая команда. Ну давай складывай, кто там на лужайку идет. Очень хорошо. Жучок. Еще и зайчик. Я хочу в гости пойти. Вот так. Тук-тук-тук. Кто там? Это зайчик стучит в гости. У меня день рождения. Идите сюда. Идем. Вот сколько гостей все. Я тоже. С днем рождения. Тебя с днем рождения. Айонка. С днем рождения тебя. Ура! Ура! Спасибо. Все по домам, уже ночь наступает. Все по домам. Я иду. А где мой дом? Твой дом? Вот. Это твой дом. Я уже дома. Твой дом за кустами. Твой дом за кустами. Везде. Лисичкин дом. А вот Уиткин дом. Где? Вот. Это Уиткин Ну, дом. давай всех поскладывай спать. А я уже в своем доме. Где мой домик? Твой дом? За деревьями хорошо. Я здесь. Я уже в своем доме. А где мой дом находится? Твой дом находится? Где там цветы растут? По домам ушли, и все ложатся спать. Давай. Конец.
Пока. Давай покажем теперь, как все ушли по домам. Лягушонок в воде. Лисичка выпустила себе. Сегодня мы играем такую книжку и сделали вот такую вот красоту из книжки. А что за книжка, покажи? Зелененькая. Чудо-конструктор. Чудо-конструктор. Чудо-конструктор.